Называется «Не пафосный праздник». Убитых не трогайте сон, пускай лучше станут колосом, травой прорастут. В унисон не славьте дурным голосом тех, кто погибал не для дар. К чему сувениры дурацкие, исторгнуть фигурки солдат и ленточки колорадские. Собать их во все места, занятия неприличные, и памяти войны чиста, когда она тихо, лично. В молчании приспустим флаги, не чувствуем разве вины при теми, кто умер в гулаге во время той же войны. Нуждаются в славе на бате все войны без исключения. Забыли про тех, кто в штрафбате закончил свои мучения. Их смерть непригливая, кроткая, так в рай входили, строя. Честь, слава, пусть жизнь их короткая, врагам народа героя. Тогда любили сажать, тюрьму делили по-братски. Зачем же от правды бежать в лже-пафос, глупый, дурацкий, и выглядеть дураком? Не полька войны канонада, пяльтесь на чем-то другом. Не троньте войну. Не надо.